Братья, всем привет. Знаешь, братишка, я хотел бы, чтобы ты эту лекцию послушал и для себя принял, наверное, правильное, грамотное решение. Я сейчас буду говорить тебе о том, что ты чувствовал, что ты прошел. Но ты знаешь, чаще всего тебя, твоя совесть, твоя душа до сих пор надеется. Знаешь почему? Потому что ты привык доверять людям. Неважно, делают они тебе зло, там обижают тебя. Ты привык, брат, прощать. Потому что везде говорят: прости ближнего своего. Забудь обиды. Просто отпусти. И человеку прилетит гребаный вариант. Так ты поступил со своей прошлой медузой, кошелкой и рептилией. Ты поступил с ней, забыв ее, вычеркнув ее из жизни этого предателя. Ты не стал мстить. Ты просто сказал, что я внутренне поставил точку, закрыл эту гребаную тему и двинулся в великую новую жизнь. Да, брат, большинство мужчин делают именно так. Ты знаешь, пройдя вот этот путь, я тебе могу честно сказать, давай рассмотрим такую ситуацию. Ты прошел это 1 раз, 2 раза. Что самое печальное, то, что наш мозг не хочет воспринимать плохое, долго помнить его. Он хочет видеть хорошее в человеке. Ну что-то же хорошее в твоей медузе было. Ты скажешь: нет, Дим Санхост, ничего в ней путевого не было. Знаешь, часто женщины говорят, что вы обижены. Вы обиженки. Вас мужчины обидели. Я говорил об этом, да, но здесь другая тема, брат. Обижены только они. Обижены, что в 40 лет их не приглашают на свидание, а шлют нахер. Используют на одну ночь, вытирают об них ноги, не уважают, не дарят цветы, подарки. Жизнь их не воплощают, а в великое событие. Они страдают и после этого пишут, что вы обижены. Потому что у подонка ничего не остается в жизни, как из-под тишка обижать достойного человека. Тому, кому он завидует. Твоя рептилия завидовала тебе с первого дня. Завидовала, ненавидела тебя, что ты просто посмотрел на нее. Что ты проявил ей знаки внимания, подарил букет, заботился о ней. Она воспринимала это не как любовь, не как заботу, а как слабость с твоей стороны. Сейчас ты удивишься. Блин, она же улыбалась. Она же обнимала меня, звонила, говорила, что любит меня. В течение 10 лет готовила, заботилась. И вот она передо мной стоит совершенно другим человеком. Это другой человек, это не похож на человека. Это какой-то зверь, демон, непонятное совершенно существо. Брат мой, она была такой с первого дня. Запомни, женщины с первого дня такие. Ты просто не разобрался еще. Знаешь, многие мужчины, прошедшие это не единожды и не трижды, они тебе дадут объяснение этой темы. Ну, я как здесь нахожусь на канале, да, имею огромный опыт в этих темах, вопросах, консультациях, общение с мужчинами, с тысячами людей. И со всего мира, брат. И знаешь, тенденция одна и та же в любой стране. Европы, Америки, неважно. Женщины поступают одинаково. Если ты думаешь, что можно найти в каком-то непонятном поселке в Филиппинах какую-нибудь четкую рептилию, да, для жизни. Не, брат, у тебя это тоже не получится. Как только вот эта хренота пойдет где-нибудь тусить, увидит жизнь, устроиться в массажный салон, кирпичами обкладывать спины мужчин, а она быстренько дернется. Поверь, быстро, бабы быстро смекают. Ты заметил,
что даже на работе женщины пытаются вникнуть. Ты со школы замечал, как они старательно зубрят. У них нет знаний, нет разума, но есть такая в характере, это заучивать, зазубривать. Они это делают. Помнишь, как она сидела рядом с тобой и вот так руку ставила, чтобы ты не видел? Ей даже впадлу было дать списать мужчине. Настолько они не уважали нас с детства. Вот эти сущности не имели никакого уважения. Лишь только ты слышал в свой адрес какие-то оскорбления, упреки, смешки за то, что ты был как-то не так одет. Всегда женщина ищет в мужчине только негатив. Запомни, при встрече с позитивным, хорошим человеком, она этого, блядь, не осознает. Ты пойми, она с детства воспитана в негативе к мужчине. Поэтому мужик, который пиздит ее, она с ним остается и живет до старости. Она любит его. Она не привыкла воспринимать доброту, ласку, нежность. Ты можешь ей сделать кучу подарков. Она будет отвечать тебе постоянно благодарностями, писать, но в это время она будет думать, что скоро у нее назначена встреча с очередным каким-нибудь Паттисоном, Губкой Бобом или Сорви Джоном, который навстречу ей букет, как ты, не принесет. Он ничего ей не принесет, кроме своего конца. Больше ничего ей и не надо. Но ей приятны твои унижения. Приятны твои унижения на празднике, на днюхе. Она тащится от того, что видит твою слабость каждый день. Она наказывает тебя вот этим кадром, которого она нашла где-то на рынке, покупая помидоры. Это было именно так. Я не утрирую и не говорю жестких вещей, я говорю только лишь правду. Я все для нее, Димсон Хост, сделал. Кормил, поил в лучших ресторанах. Накрывал ей поляны. Я старался вымыть посуду, я ждал ее с работы, когда она кувыркалась с руководителем. А я ждал ее, я пытался понять, что происходит не то. Она улыбается, говорит спасибо, любит меня. Каким образом она сейчас замутила с другим? Каким таким боком ей что-то не понравилось, когда я показал то, что ей не хватало в жизни? Она говорила, что раньше никто для меня ничего не делал. Ты первый человек в моей жизни, который принес счастье и праздник в мою жизнь. Какой ты прекрасный человек. Она говорит именно после того, когда на конце уже попрыгала, брат. Она пытается тебя сейчас уничтожить. Вот этими словами про любовь к тебе, благодарностью, сексом с тобой, улыбками, нежными там темами в твой адрес. Она пытается тебя выкинуть из своей жизни. Знаешь, Сорви Джон не пишет ей, она к нему домой не поедет. Только на склад куда-нибудь, на картошку ее завалит. Где-нибудь в кабаке на барной стойке поимеет. Он не будет ее даже приглашать никуда, понимаешь? И она это понимает и осознает. Ты скажешь, ну это больная фантазия. У нее, она с ума сошла, это сумасшедший человек. Димсон Хост, когда все это закончится? Когда терзания мои закончатся? Только тогда, когда ты примешь женщину как существо определенного плана, которая лжет в каждом слове, которая неблагодарна тебе будет за все твои поступки, за вложенные деньги. Каждая консультация начинается со слов. Я провез ее по всему миру. Я купил ей новый iPhone, потому что ее Android был весь поебан, просто разбит. Она ходила в дерьмовом плаще, сейчас она ходит в Прада. Я купил ей все.
Даже ее родители получили с моего стола определенные призы. Я всем хотел сделать приятное в этой жизни, ее семье, ей, чтобы у нее все было хорошо. Я видел, как она нуждается. Но со временем ты поймешь, что она нуждалась только в губке Бобе. Только в нем она нуждалась. Они вместе с этими родителями будут водку жрать и обсуждать тебя и смеяться, валясь под столом. Этим тварям ничего святого не светит, у них нет святого. Нет чувств, благодарности. Нет нихуя, брат. Многие мужчины это понять пока не хотят. Многие братья не верят в это. Они считают, что я преувеличиваю. Брат мой, я не преувеличиваю. Я даже не говорю на 100%. Потому что боль твоего сердца будет невыносимой. И ты спать не будешь. Долгими ночами. В тот момент, когда женщина становится тебе благодарна, запомни. Когда она говорит, какой ты классный. Когда она закидывает тебя комплиментами по твоей внешке, какой ты сексуальный. Когда она начинает говорить, что ты в сексе огонь, блядь, и бог. Это говорит о том, что она уже мутит с каким-то кадром. Почему, ты спросишь? Потому что именно в этот момент она делает сравнение. Тебе никто никогда таких великих тем, как я, не принесет в жизнь. Ты всегда будешь находиться, просматривая различные видеоканалы, будешь поверхностно хватать информацию. А реальную информацию, прошедшую человеком лично, общаясь с бабами, приглашая их домой, проводя с ними ночи. Я тебе говорю, как оно есть, как говорят женщины мне. Брат, это не я придумываю, это они извлекают из своей черной души эти темы. Женщина любит только того человека, который балтишко на нее клал. На все буквально. Никакого внимания, любви, заботы, чувств. Тебе что-то внутри подсказывало и подсказывает сейчас. Подожди, я чувствую, что надо извиниться. Надо написать ей: любимая, я был виноват, я нажрался, дал тебе в рыло. Я плохой человек. Ты знаешь, она тебя простит, брат. Но с другим пониманием событий теперь. Она простит тебя. Она скажет: да ничего, родной, со всеми бывает. Каждый мужик меня херачил без остановки, не только ты. И ты задумаешься, да. Но каждого мужика она и поменяла. По той причине, что он извинился перед ней. Первый. Запомни одну тему. Запомни одну тему. Мужчина никогда ни в чем не бывает виноват. Мужчина не должен вкладывать в женщину рубля. Если он это сделал, он подкупает ее. Это всего лишь подкуп, запомни. Любое твое внимание к ней, забота, это лишь получить ее расположение. Ты понял меня? Ты все это время у своей жены хотел получить уважение, внимание, любовь с ее стороны. Тебе казалось, что это чувство ее типа благодарности и есть правильное понимание любви. Но это лишь для тебя, а не для нее. Для нее это обратная тематика жизни. Один раз ты попал в эту тему, тебе будет сложно выйти. Сложно. Пройдя этот путь, я еще раз повторяю тебе, брат, несколько раз в жизни, ты потом начнешь все понимать. Рано или поздно это у любого мужчины приходит эта тема, он осознает, он видит это, он тянется, блядь, просто сделать ей приятное.
а потом что-то внутри срабатывает и говорит ему: нет, я не потрачу рубля на эту медузу. Я ничего ей не дам. Но она меня бросит, я это понимаю. Да, ты это понимаешь. Ты понимаешь прекрасно, что сейчас, не сделая ей подарок, не купив ей роскошный букет цветов, она тебя кинет. Тебе мозг подсказывает, что она тебя сейчас швырнет. А на самом деле она начинает только с этого момента тебя уважать и любить. За то, что ты срать хотел на эти темы. За то, что ты эти бабки пробухал с шлюхами в кабаке, а не потратил на нее. Потому что ты во внимании находишься других подруг. Еще раз повторяю. Женщина тебя любит только за одно. За внимание к тебе других особей женского рода. Других рептилий, кошелок и медуз, и неважно каких, красоток, лохушек, конченых, какими они являются. Это не принципиально, брат, главное, чтобы было внимание. Ты ее изменой хочешь цветами обложить. Венками ты должен их обкладывать, а не цветами. Единственный букет, который ты должен принести, это венок. Это максимум. Знаешь, многие олени, они не могут хуя это понять. Никак вообще. Для них не, ну как. А женщина надо заботиться. Брат, я от слов не отказываюсь. Да, заботиться. Но, чтобы она вкладывала в 10 раз больше, чем делаешь ты. Тогда тебе и не грех ей купить какое-нибудь колечко. Нацепить на ее шею железную цепочку взамен золотой, которую ты сдашь в ломбард. Понимаешь, как происходят подарки со стороны тебя, в сторону вот этой вот медузы? Только в том случае, когда она для тебя делала добро безостановочно, вкладывала реальные бабки, реальную душу, реальные вещи определенные материального характера. Если это пустые слова или готовка дешевая, это не стоит и рубля. Любая пизденка тебе это будет делать. Любая, говорю. В первые полгода демо-режима. И не потребует от тебя ни одного подарка. Я прав? С тебя РСПшница в первые полгода требовала подарки, внимания, нихуя. Она пыталась тебя холодильником и жопой своей заманить в свои узы. А потом что началось, помнишь момент? Когда уже появились косые взгляды ее и ее детей, родителей на тебя. Что-то ты как-то не участвуешь в нашей жизни. Помнишь этот момент? Когда она попросила тебя немножко подкинуть деньжат. Помнишь этот момент? Вот тогда все и началось. Так же твоя жена поступает, потому что разницы между РСП и твоей бывшей женой нет. Потому что она стала такой же РСП и была ей всегда по натуре. Она всегда хотела тебя схавать и понять, когда ты сломаешься. Когда произойдет тот момент, когда ты будешь выбирать ей подарки. Когда будешь вкладывать в ее семью, заботиться о ней. И она мгновенно теряет тебе любой, запомни, сексуальный интерес. У женщины есть только одно, что ее удерживает жить с тобою. Это ее сексуальный, извращенный интерес к твоей персоне. Если он пропадает, а он пропадет за период жизни, поверь, она без сомнения твоих подарков, вложений перекинется на любого сорви. Джона, Патрика, любого кадра. Только почувствует потерю интереса к тебе. Вся потеря интереса начинается, когда она начинает тебе говорить ласковые слова, заботиться. Любимый мой родной, ты самый лучший на земле. После этих слов можно собирать свой чемодан, потому что уже на лифте едет вот этот новый кадр навстречу. Потому что он таких слов еще не сказал. Он еще не полюбил ее, как он думает, и она его. Знаешь, твоя задача
не полюбить новую кошелку в своей жизни. Основная цель общения с женщиной – это притянуть ее за хвост и не полюбить ее. Да, жить с ней. Пользоваться определенными вещами в жизни, удобными для тебя. И за это она тебя будет ценить. Любить, уважать. Но как только ты сдашься и начнешь делать ей добро, запомни, в любом варианте ты получишь только зло.